так жарко. Иду в Оинбуэ сдавать хлопотания. Также мне звонят какие-то неизвестные формы. Пытаются дать повестку без вообще никаких противник чего там непонятно? вот тут сейчас узнать что там происходит значит бумажку хотят вручить на собеседование парасевнику который называет себя следователем у них все удивленные такие глаза и будем смотреть, как она оформлена. Повестка должна быть оформлена согласно КПК. Так вот. Добрый день. Я веду видеопротокол для ЕСПЧ Европейского суда по правам человека. Мне нужно следственно канцелярия, чтобы вы приняли мне клопоту. Угу, спасибо. Значит, пришла я сдавать клопотание. Потом противник ВНП, который говорит, что он якобы следователь, подослал мне неизвестного мужчину, который со вчерашнего вечера пытается вручить мне повестку. Говорит, я в любое время приеду, где вы находитесь. Я говорю, это было звонок от него 18.47. И также утром я сегодня набрал. В 11 часов у нас тут тоже с ним сегодня встреча в ЗНП. Посмотрим, что он там хотят ручить. Спасибо большое, я старалась. И сегодня была еще в одном замечательном месте. Пока не приехала сюда. Ну, это тоже будет для вас еще один второй сюрприз. Как-то так. Напоминаю, что нашим напоминаю, что нашим ребятам нужна помощь. Ребят, которых незаконно удерживают в СИЗО. Я называю его санаторией СИЗО. сейчас будем спрашивать повноважение, Вниз по про выход. И статья 137. Вот такая книжечка у меня, КПК. Как она будет, должна быть будет оформлена. Джакоб, я не знаю, но должны знать. Юрий, не он, а он был. Висали помощь. Ну, то, що там якесь. Хто пише гадості, оставь тихо. Тут, кстати, очень жарко. Люди очень много вибачили. На улиці прохладно стало. Настроение замечательное, настроение боевое. А кто пишет два гости? Убирайтесь обратно, рептилии свои А, ты это за себя наводишь, Ну, ну тоже ты чмушник уже Я уступлю тебе в очередь. Тебе и таким же гнидом, как и ты. Поэтому не переживай. Спасибо, Наталья. Сейчас, зарегистрируем клопотание. Потом пойдем на что. Потом еще пойдем отправим документы. Как там Серега? Какой именно? Воробей или Величка? Ну, ребята. Ребята сидят. Им продлили, все вы помните, до сентября месяца. Медиаторы, если есть, вот этого, который угрожает, забаньте его, пожалуйста. Величие. Держится. Держаться надо. Спасибо, захвасту нам. Захвосту нам все. Вы видите, что поднялись Айдоста и поднялись и Бахнет нации, и остальные правозащитники по всей Украине. Поэтому сила есть, люди должны понимать, что происходит, не опускать руки. Значит, этого согласна с вами, не опускать руки. Это нервы иногда на пределе, если честно. Как некоторые, да, у меня знакомые там, и депрессанты, а я считаю, что Всегда вот эти депрессанты в животы не треба. Я и так столько <решил> Спасибо, Германия. Вау, Украина сорвана 404. Украина, да, а Республика Украина нет. Спасибо, Тима. <решил> молчишь плохо. Не молчишь тоже плохо. <решил> Аккорд. Ну то, что ты фигню сама пишешь, причем здесь бегала с рупором. Молодина завезли еще в апреле месяце 23 -го года. Поэтому то, что вы там гадости пишете, мне все равно. Я понимаю, да, что надежда сидит и не только Надежда, а Павло Ярош, он тоже сидит. Все, кто за правду, все, кто за правду, они а, а неугодные системы, и, к сожалению, людей закрыты. Спасибо, Роман. А я еще раз говорю, у меня, я ненавижу насилие в отношении людей, а насилие было. И, к сожалению, насилие продолжается. Это обидят все. Хотя я на своей страничке в Телеграме да, выложу информацию, где сами военные говорят, или там начальники ТЦК о том, что их, их не подчиненные, не имеют права бить людей и пихать их в бусики. Ну, это их слова, эти видео я выложил себя на странице в телеграмме. В телеграмме у меня есть написание канала. Поэтому, какая-то, какой-то замкнутый круг, да, получается. Ой, Одесса, привет. Доктор Конституция, что будет дальше с гормонами А что будет дальше с гормонами С все будет хорошо. У меня вопрос, где люди? Вот у меня был вопрос и остается. Mm -hmm. Ну, Светлана, что я могу сказать? Mm -hmm. Точно, Андрей, согласна с mm этим. -hmm. Спасибо, Галина. Mm -hmm. Я хочу сказать, что мы показали, кто есть кто, да? Мне самое интересное, закончить. Национальной полиции. Статья седьмая будет четвертая. Нами должно быть ниже, кто корсин и так далее и тому подобное. Она, к сожалению, есть. Или статья шестая, закон национальной полиции, руководство права. Я на себе его почувствовала и ребята на себе его ощущают. Сейчас узнаем, где. Еще раз спросим. Где? Не хотят у меня видно принимать документы. Ни в какого. Передались, сказали, ну, сейчас выйдет. Ну, сейчас это не через час. Ну, это уже у них спросит. Мы разгоняли, сказали, что вы прийшли. Я понимаю, перезвоните им, пусть они, пожалуйста, выйдут с печатки. И вы сказали, Каждого что... что... Ага. ну, посмотрим. А, <свеч> посмотри. Не любят, когда люди приходят. <свеч> Клопотание? Я хотела бы знать. Ну там люди стоят, там людей много. О, а вы с печати пришли? штампом. Ну, по штампик. Одно ваше клопотание, ваш ксерокс, одно мое. Я на вашем Нет, внук. нет, вы не поняли. Это авторское произведение. Ваши документы вы даете мне копию. А это мои документы, я написала их специально э, на вот таком бланке. Да, вот. Это мой документ. А вот это ваш, пожалуйста. Так мы оригинал принимаем. Документы. А это зазначимо. Нет. Это авторское право. Тут стоит не битнес, а автограф. Это не документы. А вот это, будь ласка, ваш документ. В інструкції з діловодства, як ми приймаємо документи, ага. так, так. то це ми приймаємо. Це, а це у вас. А у людини діловодства немає. А тут, будь ласка, ну, це... поставте, а ви не маєте навіть колосочку прийняти. Тому це мій документ, це моє. Мій... Власний документ написано власноруч. Ну, то я вас попрошу, поставте отут, вот будь ласка, ще щоб була синя паста, mm -hmm. що це то також є оригінал. Я напишу, я можу написати, що, mm -hmm. що це, так, це вам документ. Я вам напишу. Mm -hmm. а, так, можу красно написати. Mm -hmm. Мені треба красною сам ручку. Це яка? Яко? Синя. Так, а що писати. Mm -hmm. Напишу документ для ГУНП. гунби. Так, підпис. Щоб він був Це підпис чи це прізвище? Це підпис, це мій власноруч, це мій підпис. А напишіть, що прізвище. Це ж написано Фука Дубин да. напишіть, що Дубин. А що написати? Ну, Фука дубину. Що що? Це підпис, фуки Дубин Добре. Ви ж розумієте, що у нас також три так. Будь ласка. Только подождите, там где нет текста. День да, нет да, текста спасибо вам... большое. Это у нас время, дата, номер. Номера нема, номер будет регистрироваться, зараз, сейчас, когда я отнесу... А... Получается, у меня без входящего номера, да, будет? Не, ну, мы будем позже, можете зателефоновать, там через 7 часов, там через... И напишите ваше призвище, у мне по батькове. Ну, прізвище не целое. Пожалуйста, с этой стороны можете написать свой телефон. Ну, не личный свой, а рабочий, чтобы я перезвонила. Я через это перезвонить? Я вам буде зручно, там через 10 минут, через півгодини, там в кінці дня, коли вам буде зручно. Спасибо вам большое, хорошо вам. Mm -hmm. Так, ребят, документ у нас был. Клопотание. А сейчас должен подойти человек. Спасибо, Человек, который говорит, что он противник полиции. Дать мне повестку на 26 число противнику, который без повноважен, может, что он следователь. У этого человека я спрашиваю, у вас есть доверенность? А доверенности, она говорит, знаете, что самое интересное, он говорит, это внутренний документ, мы вам доверенность показывать не будем. Поэтому документ у меня приняли, я сейчас отключусь, а потом, когда этот человек придет, у нас на 11 с ним стрелка, а когда он придет, я включу обратное, чтобы снимать их действия.